найстрашніше.
Ты что, у нас уже баклажанчик маленький. Это тоже? Согнуть, да, надо? Камни с травой смешались. Камни уже с травой смешались. Надо
выполоть все, камни почистить. Угу. Что там тебе интересно? С Шарлоттой смеюсь. Проверяет, что я в ведро кидаю. Ну, какой камушек, смотри. Да, одни контролеры. Саша, а ты же не против, я лестницу в другое место поставлю? Она мне мешает чуть-чуть. Не, пусть здесь, вот так, хорошо. Вдруг она еще пригодится. Ну вот здесь. Вот мне тут вообще-то надо убирать. Шарлотта, ты тоже здесь перемостишься? Ой, зацепилась.
Да. Еще это, наверное, яйцо. Палочка. Ничего себе. Шарлотта, мне надо, чтобы ты перешла. Отходи, иди сюда. Отходи, молодец. Опять улеглась. Да, бери ведра.
Шарлота. Шарлота, не ешь огурцы. Еще не выросли. Шарлота. На. Зачем тебе эта кора? Это моя красавица. Не ходи за мной. Шарлота, ну-ка выйди со двора. Быстро. Огурчики уже маленькие есть.
еще. Молодец. На кусочек.
Она маленькая. Ну, пойдем. Как раз на жаркую погоду, да? Угу. Приятного аппетита. Приятно. Сметанка. Волшебная кружка. Студия-то кружка у нее. Да, я ее, кстати, очень люблю. Есть. Вроде тучки так везде на небе. Ну, А всё равно посмотрим. жарко. Да, и дождя нету. Вкусно. Класс. Прям настоящая кружка. Угу. Сегодня все равно попрохладнее, правда? О, да, жить можно. Где у нас там инфа за сопку? Ничего страшного, дождь пойдет. Думаешь, она пойдет? опять, да? 39 с лишним. Это ж тебе не шутки. Где Барсика потеряли? Парсик где-то вечно гуляет. А? Жулики. Надо им сейчас тоже порезать мяско. Ай, как Пушок любит мурку. Мурчик. Шарлотта. Пошлите, Мурочка, Пушок. Пойдем. Кис-кис-кис-кис. А где Барсик у нас? Нате. Кис. Ой, ты куда?